Дальше-дальше да. там вот, что нас боролась ну, Хорошо, вот бусик уже стоит Будем начинать, быстренько кушаем Садимся в автобусы И едем на поле На поле уже будем там э, разговаривать да? Или потом на базе Потому что так много времени потратим и мы, мы немножко сдвигаемся Программа длинная Зараз ми на першій локації. Це район Любару. Така кукурузка. Краєвий ефект взагалі бомба. Вона і на другому ряду теж. Непогано. Посіяли газончик, щоб гостям комфортно було йти. Привіт. Сиварному настрою, все, все приїхали вчиться. У нас с вами раз, два, три, четыре, пять точек остановки. Одна точка здесь, вторая напротив. То есть у нас здесь по 7 груз берут больше 127. 127 гибридов. Плюс в шестикратном повторении и какие-то разогнаны на и Поэтому... В конце, и в потом... конце, смотрите, мы в этом году, я в прошлом году обещал там всем, что я сделаю испытания вот по продуктам БТУ. Мы сделали в этом году испытания, то есть сделали на сои, да? На сои, на, со... на сои по кукурузе, на сои по сои, на фасоли, на кукурузе по кукурузе. На кукурузе. А? Да, но... И на, на, кукурузе по кукурузе. То есть разные продукты, то, что можно было внести на семена, мы это сделали корректно. Вот вы посмотрите, ну, там в конце, на одном и том же гибриде, на каком сайте? 3972. На 3972 сделаны вот эти вот БТУшные испытания, там разные инокулянты, и не только БТУшные, или только БТУшные? Там э, и БТУ, старт, и, и все ну и да и там вариации. проверка стартовых удобрений со стартовыми удобрениями без стартовых мы там в этом году начали делать свои стартовые удобрения ну то что мы себе как мы это видим я не знаю правильно это или неправильно но какой что-то начали делать а, дальше а, что в этом году еще было вот такой я попрошу вадима ивановича а, вадика далеко ну, ну, как минимум Вадиму Ивановичу спасибо, что он там он сделал нам вот эту всю красоту, чтобы она не пылила, но ну, как-то так уже более по-человечески это все выглядит. Дальше, э, как бы, кукуруза, фасоль, потом мы по, пойдем кукуруза по кукурузе по наутилу, убранная в апреле месяц. То есть это не значит, что так надо делать. Но, в принципе, там мы остановимся на том, что было сделано. Почему, понятно, Я просто, мне просто некуда было кукурузу складывать. Да? То есть тяжело осенью она куда-то двигалась. Поэтому мне пришлось оставить неубранными там, около 4000 гектаров земли ну кукурузы. Да? Потом мы убирали кукурузу в марте, потом мы убирали кукурузу в апреле. Ну и выводы я вам расскажу, которые мы сейчас делаем. Да? Мы будем э, на кукурузе, которую убрали в апреле и посеяли кукурузу. То есть дальше у нас с вами точка база. Мы покажем вам железяки, покажем на чем мы работали и еще частично работаем, куда мы идем. Ну, куда мы, в принципе, уже в следующем году полностью придем. По технике. Дальше. В этом году мы наконец-то внедрили точное внесение в гектарной сетке удобрений. Я очень, очень этому рад, потому что надо было, конечно, это сделать не в этом году, а гораздо раньше. Ну, хотя бы вот здесь, в этой зоне, где есть, ну, осад. То есть вы сейчас находитесь в месте, где выпало 560 мм осадков с 1 сентября по сегодня. 560 с 1 сентября. Это не, не так много. За, за, за вегетационный период, с 1 мая, давайте, не за вегетационный, по сегодня 280. 280 это была благозарядка. 280. Среднегодовое количество здесь 710. Но мы уже 7 лет этого не видим. Это не значит, что поменялся климат. Потому что я здесь, в этой зоне, работаю ровно 20 лет в этом году. Вот здесь. И я видел 311 миллиметров в 2015 году. И я видел 1520 миллиметров в 2006 году. В среднем 710 тут у нас. В Котовске в этом году у нас выпало 328 миллиметров с 1 сентября по сегодня кодами выпало 370 и эти 42 миллиметра критическая разница в измаиле у нас выпало 240 миллиметров за вегетационный период 20 мы сейчас убираем кукурузу 2,3 тонн. Ну, это так. Оно получается, вот, ну, сколько-то воды должно быть? Хотя бы 400 миллиметров. Вот если с 1 сентября по 1 сентября 400 миллиметров, можно выращивать достойный урожай и кукурузы, и сои. Если меньше, это уже становится критически. Опять-таки, все равно все, на что мы можем ориентироваться, это на средние статистические данные. Насчет изменения климата, еще раз повторяю, это обычная флуктуация, связанная с активностью Солнца никакой, никакого там, ну, глобального, не знаю, потепления и похолодания не существует. То есть, ну, как минимум, не от деятельности человека. То есть, что на Солнце происходит, насколько активно идет термоядерная реакция на Солнце, ну, мы не влияем. Да, оно может как затухать, так и увеличиваться. Поэтому все равно Самое главное, на что вы должны опираться, это на статистику. Если у вас в регионе меньше, чем 450 миллиметров статистически, там надо сеять подсолнечник, сорга, пшеницу. Если у вас 450 и больше, можете сеять кукурузу сорга. Ну, это мой такой вывод. Дальше смотрите, что я предлагаю сделать. Вот так потихонечку разговаривая, пройти вот так и вернуться и спокойненько пойдем на фасольку кому это интересно жарко так, а тут до по БТУ я думаю что все одно результаты нам треба дочекаться уже сбираем это, это СРКД это они такие да? Нет, это они... Это они... Инокуль... інокуляція насіння нікофрендо. Сол, да. Борис Володимирович, доброго дня. Леонідович. Де до был? мене на YouTube? <рес> Де <рес> ти був? <ти> Бігав. <рес> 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 Бачиш з мікрушки, вони в самого дубку да. побавились. Ти залишаєшся тут, не їдеш в Кропивницький, да? ну, ти не, десь не, будеш не, на київ. Да. Бо дружина моя хотіла да. Не поличуло, да, Вона каже, я говорю, ну я може там повернусь. Ну коротше вона мене чекає Вінниці. Це БТУшні, да, якісь бути? да, БТУшні продукти, так. Ось якесь там триходерма. Оце проти проти, проти фузаріозу, якщо є велике зараження фузаріозом, то ця схема має гарно спрацювати. Трошки щось є, так? Щось по шиї дадуть. Щось є так. Ти бачу вражені кліщем, де ж не Звертали на паніцу. Угу. все на есть. Ну, все, а на я я воно да, Там он уже до весь ваш вещи. Ну так, что мы пробеглись, да? Все да. реально крайне кукуруза на полметра выше. Yes. Миледи. Ну, вот это вот. І от лімограйн 31271 і він набагато нижче Самає. Та тут початок на пів метра від землі висить. Ой, півтора, да, вибачається. Чуєте, що це таке? Що це за контур? Це може якась сілосна. А Ні? Ні? Хоча може бути. Ну І 4 метри. Но, да. всегда. Или если увидим какую-то вот ситуацию по этой карте, тогда уже начинаем принимать другие какие-то решения. Плюс у Саши есть уже пустота, они почти Ну, похожие, но разные. По гербицидам, по разные, по пыльчкам, разные по, по срокам, по, по, посевам, по, по Сроки посева разные. А второе, ну, она сеется после соли Что нам Мы посеяли сою, зашли, начинаем сеять фасоль себе спокойно. Также по уборке, она будет раньше сои. Ну, в любом случае она будет раньше ссориться. То, То есть сеется позднее, а сбирается раньше? Да. Да, Ну, 90 дней максимум. 90 дней это она себе доходит. Ну, черная у нас чуть более длинная. Она Скажите, вы сбираетесь с 18 или в 16? -го. 18. 18. Да. А потом еще еду сушите? Ну, она... Не надо ее сушить. 18, -го? 18 -го? это для нее стандарт. Если она чистая, если она без примесей, если она без мусора, она будет нормально лежать, она не будет гореть и ничего не будет. Я убирал 5000 гектаров, в 2021 году у меня было 5000 гектаров фасоли. И чем краще? 12 ро сортов? Роторным или клавишным комбайном? Ну мы ротором. Рот. Ну и не должно быть перекоса, не должен быть э, маленький комбайн с большой жаткой или большой комбайн с маленькой жаткой. То есть это должно быть все гармонично, комбайн должен быть целый внутри, нормально регулироваться, все зазоры должны выставляться. Ну что когда вам говорят, у нас под барабан не опущены, uh -huh вон, все, вот он уже все, максимум 30, там, что там, какую цифру кажет. Но это же, ну, оно не всегда это означает. То есть, когда вы значит, заходите в уборку фасоли, вы должны откалибровать компанию, чтобы он нормально регулировал. Чтобы 0 это был 0, а максимум опущенное, это было максимум опущенное. Торцануть жатку обязательно, максимально, потому что все равно растение низко стручки расположено. Ну, они на земле ехал, что там ну, ножом ЧП и Ну, конечно. То есть, ну, в компании фасоль, же не молотит, она в наклонке уже обработана. А какие, скажем, стеблеподъемники не ставятся на комбайн? <связано> еще? Самое лучшее это использовать ленточную жатку, дрейпер, так называемый, с воздушным мотором. У нас опыта, конечно, такого еще не было, но есть понимание. задувало <связано> еще. Да, да, да. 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 Но оно со стола А те а обчесывающие жатки найдут? Не. Да, ну. Кишин, да нет, <связано> А у нас колись было, что еще лагатка, поки то редуктор не хапнул, выкинул. Она нормально. Жон вибрация. шище, как она называлась колеса. Ну, вот, вот, мелкие фасоли, это вот красная, ну, она среднего размера, но ну, убирается она. Сколько там масса? А у красной 300, 320, 330. Это а, от 180 до 280. Ну, она по-разному может получиться. В среднем где-то 230 вот. Плюс У нас дозревает не То есть одни стручки уже а, лопают, абсолютно... да, а другие Они не лопают. А я как вот это... Не лопают. Стручки, так, правильный сорт, стручки. Да? стручки, я вот за сколько, с 21 первого года я в вплотную занимаюсь фасолью, я видел только одну фасоль, которая осыпала. Сорт. Былая ну, там евро. тип был. Это была фасоль от Эба, она типа тоже белая, она похожа на Неви, но это не, не Неви, она там какая-то кондитерская, типа сладкая для Японии, отдельная история, но она прям сыпалась жук, ну там просто так вот, прикасаешься к стручку, он просто взрывается, там мы начинали убирать 2,8 тонны, а закончили там два поля ее, было 250 гектаров а закончили, а закончили ее убирать 1,3 тонны Дима, а какая урожайность планирует? Эту? ну тут 2,5 минимум абсолютно будет. и то с расчетом того, что, что третья часть поля в той стороне была Какой минимум влажности стандартные сорта да. чем туда дальше тем более новые, которые еще Берней, там, ну можно где угодно ходить Но просто это то, что вы знаете да, здесь да, да. Так что, пожалуйста, Саша, ты можешь что-то рассказать? Доканал, громко, Это что ты рассказал? Давай, громко и с Там детские в детстве Давай. Табуретки не хватает. Не шли, не работало со стихотворением. Нормально работает. Смотрите, тут... Говори просто, лучше громко, без этого. Что рассказать? Самое интересное это, это, этот проход. Проходим в конце табличек, поворачиваем направо, проходим через сою, чувствуем, какая она большая. И идем в следующий проход. Все таблички подписаны. Тут есть ProGrain, тут есть Sevita, тут есть RGT, тут есть ScanGrow. А для пивдены, как я не Тут есть. В случайном порядке все, что высокое, с большими лопухами, это больше знаю, на юг, на юг как история. Как все, как что так. пораньше, ну понятно, куда. смотрим, кому нужно. А, тут все сорта есть, хорошие. Дуже всі різняться ділянки дисциплі і по формі листа, і по висоті. І по забавленню, по періоду вегетації. Все взагалі лопати. Що да? творять коматки? Ты що, да? Страшно. сейчас я где-то будемо діти, Страшного Да Людей, конечно, и селедки в банке. 8 8. А Медиастанция у нас считает каждый день. Ну, смотри, вот Вадим Иванович, он сделал вот это в системе агроконтроль, да, угу. в программе агроконтроль. У него там все считается, все вместе складывается. Вот, например, 300. вот это 300, да, вот посмотри. Вот это СГшка вот эта вот. Мы ее в прошлом году первый раз посеяли на юге, но она еще, где еще она 300 uh -huh. То есть смотри, а, а сейчас, например, 2-300 даже, да? Uh -huh. То есть ей еще 800. Uh -huh. Самый самый-самый мощный день это 30 от юниц. Если 20 ночью, 30 днем. Вот ей еще столько дней вегетировать. Вот мы посмотрим. А, созреет она, не созреет. Дождеться вона до дожді или здохне. Но не здохне. Ні, вона не здохне. Понімаєш, так? Ну, Понимаешь, в Ну, на травку, там вже поліче стане. Друзі, ну хочу підсумувати відео. На жаль, я не зміг вам розкрити там в даному відео всі моменти даного заходу. Скажу загалом так, захід. Дуже гарний е, організація взагалі супер. Єдине, що не сподобалось, що ну, дуже багато людей приїхало на даний захід. Навіть приїхало чотири господарства, з якими я працюю. Е, всім щось хочеться навчитися, всі щось хочуть побачити. Із-за того, що багато дуже людей приїхало, ну, я не все побачив. Ну, щось який-то взагалі. Е, дуже багато людей. Планувалося 100 чоловік було 130. Е, навіть один з моїх клієнтів, який запізнився, він взагалі був не зареєстрований. Е, Ну, що можу сказати, за рахунок того, що було дуже багато клієнтів, не було зручно знімати, не, ну і плюс, е, плюс. Е, Мої, мої хлопці, які приїхали з ними, теж треба було спілкуватися, приділяти їм увагу, обговорювати ці всі нюанси. Тому на зйомку, на жаль, було дуже мало часу. Але скажу так, що кому цікавий даний захід, прорекламую. Є у Юрія Геннадія свій канал United Farmers. Він, здається, так називається. Ви можете зайти туди. І там вже є більше відео, там є і відео про техніку. В техніку взагалі я не хотів знімати, що вже знімати ті желізяки. Загалом скажу так, що да, не вистачило трошки. Трошки не вистачило Юрія Геннадіча. Тому що, як кажуть, круто повезло тим, хто сів в перший автобус і був з ним і міг йому задавати питання. А тоді, коли вже на полі, то ну, вже знаєте, дуже багато людей, всі хочуть уваги, всі щось запитують і воно так. Але загалом побачили дуже гарну картинку. Зрозуміло, що це гарна зона. Зрозуміло, що там ці поля вже доволі тривалий період знаходяться в добрих руках і, ну круто. Взагалі дуже сподобалась мені фасоль. Я так розумію, що ця культура буде набирати обороти в північних і західних регіонах нашої країни за сприянням Юрія Геннадійовича. Ну, а так, поспілкувались, побачились. Знаєте, саме круто, коли відвідуєш такі заходи, це живе спілкування з людьми. Щось можеш почути, щось можеш побачити, того що будучи вдома або дивлячись отак. Перед телевізором або перед телефоном Ютуб. Ну, е, всі нюанси не викладеш в YouTube, не проговориш це. А коли ти вже спілкуєшся вживу, ти можеш десь зазначити на якісь певні питання і отримати вже більш таку е, тонку відповідь. Тому відвідуйте такі заходи по можливості. E, хоча б для того, щоб трошечки змінити обстановку, тому що ну, зараз тяжкі часи, і морально, і фізично треба трошки розвантажуватися. E, ну і по-друге, що треба все одно щось, щось змінювати, щось шукати. Нам треба покращуватись, тому що умови нас змушують бути ефективнішими, сильнішими, розумнішими. Тому всім пока. E, всем врожаев, тим, добра, здоровья и все наикраще.